Всем привет, сейчас я буду молевать котика и мишку. Сейчас котика. Да. Ой. Не вышли за звук, просто тут Кот. еще одна блогерша. У меня квиты получились всякие с таким. У меня там так же просто такая же рублока, как у меня, как у я первая начала. Оля! Перестань! Оля! Ты чуешь? Побачьте за звуки выбочная, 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 еще раз, выбочная. Просто понимаете масштаб проблем. Да она просто дура. Я на дура, она просто давно ей... ей надо в психбольницу, она часто психует. Не, ей надо в психбольницу, она Нет, просто... Нет, я, я хотя бы я уже занимаюсь. Здрасте, здрасте. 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 я сейчас буду поздравить, мы вас выбочные, здрасте. Просто... Долгая пауза для меня это все новое видео.

жду ваших комментариев, если у вас открыты, вы не поясни, что они у вас открыты. Сейчас еще пишите фрукты, э, игрушки, або ну, тварины. Я вот каждую рубрику вот так показала, якобы. Ну, ось, ось, я малю. Все, все, пока-пока. Еще одна, ну, до побачення. До встречи. Подписывайтесь на, на канал, на канал, э, Олещенко Светлана, или Светлана Олещенко, вы, я забула, как мне канал называется. Светлана Олещенко. И пока-па-па-па!